Ну попробуй. Давай. Ты прости, я был не очень. Все заботы да дела. Этой ночью, между прочим, меня мама родила. У меня не день рождения, у меня рождение ночь. Ах, какое наслаждение! Водку на 2000 домов! Все попить рекорды мира и заплыть за все буйки! Все попить рекорды мира и заплыть за все буйки! И махнуть свою квартиру на палатку у реки. Все они там? Ну что? Пробуем! Твоя взяла, Казарин! Пробуем! Бойся донайцев, дары приносящих, да ахейцев, режущих стрелы из веток орешника. Что будет дальше? Посмотрим. Покуда под солнцем тело, щит задержал уже 20 булавок. Остальные отбиты мечом на бегу. Я хотел и мечтал добежать до славы. Я не Ахилл, но я тоже могу. Так постучать по щиту навершьем, копья вызывая на смерть... Ой, извини, потек. Бойся донайцев, дары приносящих, да и ахейцев, режущих стрелы из веток орешника. Что будет дальше? Посмотрим. Покуда под солнцем тело, щит задержал уже 20 булавок, остальные отбиты мечом на бегу. Я хотел и мечтал добежать до славы. Я не Ахилл, но я тоже могу. Так постучать по щиту на вершнем копья, вызывая на смертный бой, через мосток пробежав сгоревший, чтобы унюхать лишь запах твой. Говорят, что мел не пишет по-мокрому. Только тот, кто говорит, он не пробовал. Ведь рисунки по стеклу, по оконному Дед Мороз рисует, вовсе не Коппола. Я пытаюсь не смотреть в ее сторону, на ее стороне детство, классики. Ну а я так и не стал мудрым вороном, хоть часы мои идут. Для нее же все столетия мгновения, для нее мои года просто семечки. Вроде 3-го тысячелетия для молоденьких березовые веточки. Все, нормально? А я там одно слово пропустил. Чего пропустил? Одно слово пропустил. Совсем? Да. Совсем? Совсем? Совсем пропустил. Вовсе не Коппола, сказал, не Коппола. Тили-тили, абы-кабы, за красивые глаза жили-были. Дед да баба, с ними кошка и коза. А коза была упряма, не давалась подоить, так рассказывала мама. Только это не забыть, что такое там к нам пришел туда. Не вижу, что выход там всегда. Мне всегда хотелось вот так вот на сцене видеть. Нормально. По-моему, классно. А? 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 Только тихо все. Как тихо? Вкрадчиво. Громкость сделают побольше. Вкрадчиво. Ну, потом будет вам вкрадчиво. Вот сейчас будет громко. Давайте, сейчас. Поехали. Ой, сейчас будет мстя. Ах, театр! Ах, кулисы! А в кулисах, ах, актрисы! Крики, браво! Крики, бис! И... А, нет, и тут нет, значит, выход и дивертисмент. Боже мой, как я хочу у ворот стоять роддома, искать твое окно со счастливой цифрой 7 и привязывать, дрожа, на шнурочек незнакомый все, что нравилось тебе, но нельзя теперь совсем. А потом не спать. Спать всю ночь на посту телефона, потребляя кофеин с никотином пополам. Не стихи какие-то получаются. Ну, вообще-то есть стихи. Вообще-то есть стихи. А потом не спать, всю ночь на посту телефона, потребляя кофеин с никотином пополам. И ужасно надоев санитарке утомленной,
вдруг услышать 3 кило 915 грамм и сойти тотчас с ума. Нет, можно громче или надо, нельзя громче, наоборот? Можно, почему? Можно? Да, я как раз со всеми борюсь, если очень тихо. А, и сойти тотчас с ума. Да. И сойти тотчас с ума. И прекрасно понимая, что еще почти все спят, вдруг, нет, не вдруг, но помчаться босиком, обгоняя без труда самый первый из трамваев, няням покупать цветы и конфеты с коньяком. Правильно, можно два последних перечитать? Да, конечно, пожалуйста. Вот эти два последних. Да, вот это. Первое, по-моему, правильно. А вот дальше, во-первых, там я неправильно сказал одно какое-то слово, не помню. Ну, давай попробуем. В принципе, давай я перечитаю еще раз. Это неправильно. Пошел? Иду? Можно? Ах, как она идет на цыпочках! На цыпочках, на цыпочках! А свежий снег помадкой сливочной скрипит под каблуком, а на душе играют скрипочки, ах, скрипочки, ах, скрипочки, и пахнет разогретой выпечкой и теплым молоком. На белоснежном платье свадебном, ах, свадебном, ах, свадебном, что шили для Москвы старательно метель и Новый год, узор мы вышиваем тщательно, так тщательно, так тщательно. Ах, как она очаровательно на цыпочках идет. Остановитесь на минуточку, минуточку, минуточку. Пусть ветер дует в свою дудочку, приплясывая в такт. Я снова попадусь на удочку, на удочку, на удочку. Влюблюсь в хорошенькую дурочку на тонких каблучках. Неожиданный финал. Но это ничего, может быть... Давай, еще раз, пошли. Поехали. А какой-то хитрец, хитрости здесь. Ну-ка, давай. Давай, все, поехали. Давай. Я с детства хотел быть клоуном. Ну вот, мечта избылась. Жаль, только сердце надорвано. Все выпрыгнуть, торопясь. Но я же не фунт изюма, я еще дам дрозда. Жаль только, я стал угрюмым и нравиться перестал. А может, рвануть по бабам или уйти в запой? Жаль, становлюсь я слабым наедине с тобой. А дома я так отважен, я бледный теряю вид. И жаль только... Змей бумажный сейчас за мной не летит.